Я хотів задати вам по поводу е запитання з приводу продажу землі комунальної власниці. так? так я, е дивіться, ми 19-20 травня, представники громади, е були е присутні, точніше не присутні, а нас не допустили. До аукціону, де подавалася комунальна власність, не дивлячись на те, що ми пройшли всі процедури, представників громади до аукціону не допустили. Я не знаю, з якого я, яка була мотивація, в принципі, мотивації не було, оскільки закон їм цього не дозволяв. Так от я хотів би вас запитати. От зараз теж я читаю, що вже там біля озера десь продається земля і так далі. Наскільки ви володієте цим питанням? І я хотів би, наприклад, знати як мешканець міста. Чи буде проведена інвентаризація землі, чи буде э, виставлено це в інтернет, скільки земельних ділянок э, є в місті э, для продажу? І інформація, хто купив, за скільки купив і скільки поступило э, в бюджет міста Коштів. Дякую, цей ну, Питання. департамент и... Если надо, я могу взять такую справку. Давайте встретимся, я вам эту справку возьму. Вот. И когда там будет продажа земли или что, я могу просто показать перечень, когда оно будет почистить и так далее, чтобы вы Можно что-то сделать? В принципі, питання не тільки в мене, щоб громада, громаді була доступна ця інформація. Чи можна це, скажімо, на сайті міської ради цю інформацію давати, щоб люди просто були е, ознайомлені з тим, що відбувається. Ты более владеешь ситуацией. Тут спрашивают вопрос по земле. Можно ли на сайте Местной Рады подавиться, что ты продается и кто купил за ну, да, и я? Вот они не вот, вот, не они, они были... Так? Вот это же Они были на, на аукционе, да? это было аукцион? Они прошли все процедуры. Я не знаю, кто занимался этим аукционом. И, и пустили. И они хотят. Есть ли свободные земли посмотреть? Номер сайта. Кто, номер сайта, кто купил, э, сколько стоит, понимаешь, чтобы они знали, есть ли свободные. он, допустим, хочет быть, он говорит, да. чтобы люди сейчас. знали полностью информацию, где что продается и как.

Но Но я я вам я не знаю. И на чьем балансе? Я не знаю. Я не знаю, кто захотел, тот пришел. Миллион а а девятьсот. А вам известно, как депутат, что миллион девятьсот в прошлом году на них не пошел? Это частная военизированная охрана. Вы посмотрите. А вы не знаете, а вы только вы в город, в городе, а нас не знаете То вы не знаете, я, на чём балансе будет? Я, я, да. я, я что в 1900 в году Так что вы там делаете? Я там делаете? Вот. если вы там спите, если вы там спите, то для чего вы пришли нас Чтобы мы с вами вместе спали? Нет, мы должны что-то менять ну успокойтесь, успокойтесь. Вы хотите... По поводу денег. Вы хотите поломать... Успокойтесь. Вы хотите... Вы хотите... Вы хотите поломать, вы хотите, вы хотите, вы хотите, поломать, поломать то, искать. что сделано за это время в городе? Вы мне не ответили я на мой Я вам еще раз задаю мне вопрос. Я ничего не ломаю. Подождите. Я вас спрашиваю. Вы как Вы можете вы... замолчать? Одну минуточку, подождите. Э -э Какой-то стоит человек с Гепарда. Я его глаза не знаю. Я это что, ваша охрана? Я говорю, я понятия не имею, кто -то, кто -то. сколько он получает. Ну как он может ответить? На балансе Я не знаю. Скажите, подождите, скажите, а вот этот человек стоит, может он тоже за вами стоит, получает деньги? Он точно за ней стоит. Если посмотреть сколько, то точно за ней. На каком он стоит? Почему? Я задала вопрос, а мне не отвечают. Ну как, можно может вопрос это Так, убери руки, руки убери, руки убери. Как он может на вопрос ответить? <чеши> как он может ответить на вопрос, куда он деньги ворует? Что как он выру? может ответить что на выру? этот вопрос? Что, мы 900. Миллион девятьсот. Миллион девятьсот. На каком основании ушел на гепард? Да. Причем тут Это целевое назначение денег? Причем тут он до этого гепарда? Почему он конкретно Мы, мы поднимали Милицию. документы. Муниципальная милиция, в том числе.

Кому мы задоровим? Мы, будем... на встречу с кем пришли? С депутатом. Кто это такой? Я начальник управления. Да, не знаю. Не знаю. Вот, есть, вот, занимайтесь вот. дорогами. Да, вы задайте все. мне вопрос, я вам отвечу. Нас не интересуют дороги. А, Нас интерес не Потому, потому что, они, потому, что они хорошие. Да вас это у вас и не интересует. Их просто рублят только перед выборами. А что до выборов? да. До выборов все. Да, я Что вы рассказываете, молодой человек? Посмотрите, в городе какие дороги. Конечно, красота. И чистые, и красивые. И вы сами Супер, ссорите. Супер, сами а, а в Германии лучше? лучше в Были бы лучше, если бы не сорили. Их. А мы чем при чем? Потому Я что это ничего. вы вот, вот вы все причем. чем. при чем? Вот кто стал, Я и не ездили бы по ним были бы они еще лучше. Если бы, если вы не кидали бумажки, не, это самое не занимались ерундой на этих дорогах, то было бы все нормально. Вы посмотрите, что делается. До обеда чистые дороги. После обеда грязь пошла. А вот это уже конкретное обвинение конкретному лицу. Правильно, конкретным лицам, нам всем. Это обвинение нам всем. Потому что я с этим воюю все время. Ночью работает техника, люди работают, днем работают, и с обеда все равно грязь. Потому что чисто там, где не сорят. Правильно. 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 С вами а тут постоянно. В этом я с вами согласен. Вот и все. Города, сколько вы не а за какой счет проводится плата? А За счет благотворительности. Благотворительность что? Может у нас есть благотворительность? А зачем? Они что, тайна? Ну и что? Они, могут... Они что, в налоговые не отчитываются? Почему отчитываются? Скажите, да. а на чем а содержание фонтан?

А чого ви спиною? А чого ви з А чого ви спиною становитеся? На наші от що виросли м'но народ, перше річ. Направуй країну. Не вже оту не знали, що це болить. Не, ми субсидію не просять. Ми боїмося цієї субсидії. От є такі старі закалки, халф, хто візьме субсидію, держава забере. Це за перша, за це за перша закалка. Хорошо, субсидії ви кажете, і то даже ви... посіб вас газ платити, це вибачте, за квітень і за березень місяць ми до них пересчитали. Ні, за квітень і за травень, мені по нових тарифах вже мені дали за... газ. Так. От яке вони мали право мені платіжку, наприклад, за березень місяць посчитати по квітневі. Я платяжку за квітень місяць мені посчитали по травневих цілі. Оці не на що. Я не в мене одної болить оце, що всі гроші є і всі мають ще розраховувати. Аптека, от як вирішити цю аптеку? Ви помітили Я на мінімальні на плана роблю взагалі не оформляю. Бо, вибачте, наші пани не хочуть нас і оформляти, щоб за нас і не платити. Двое детей. И что нам делать? Мы нам, всем нам людям. Как нам выживать? Я не знаю, мені здається, що це на вищому рівні і дуже доноситься до Верховної Ради, що люди не мають за що жити, і я ще було. Що ви напевно. Дайте я снімуть. А чого вас там Вы видели? Борис Сакович, это вот soup, это вот все купленные, это все купленные, это вот провокатор. Я не знаю кем. Куда я туда? Я здесь не знаю. Почему я не куплены? Я слышу, что вы мне 300 лет, что вы все это не куплены. Отталкивают людей, чтобы не задавали неудобные вопросы. Помощник депутат. Да, конечно, вот этот вот целый открыл пин. Вы не видели? Нет, а я видела. <связывая>

Вы пришли после того, Я с вами не хочу Вы пришли тогда, когда пан Гройсман вас к себе позвал. Не а прав. что было до того, вы же не видели. неправильно. Скажите нам, пожалуйста, вы нам отказываетесь установить личность? З даного ні. Ні. Да, дан, дан, питання вам питання. потрібно звернутися до картинки. Ще раз боя. Ви нам відмовляєте, ви нам відмовляєте втікненні даної дії. Ви ще ви, раз, раз представте, будь ласка, свою посаду і відповідайте. Підстава з вашого тут на Я знаходжуся тут на охороні гумаської. 对啊。 Я попросила я зв'язкую з виклиданими проклятами. Ви вас попросили встановити, підійти до особи і встановити її особисто. Тобто ми вас не просили дати нам дані, встановити особисті. Ви нам цьому відмовляєте Особи Я ще раз, будь ласка, встанові тут зараз. Оскільки зараз захід закінчиться, він піде. і Ми потім будемо проводити слідчі оперативно, розшипують дії. Це дуже важка проблема. В іншому питанні завезло на два роки розслідування кримінальної справи. Тому ми вас до вас звернулися. Будет все відно. Що вас така маніра не хороша? Воно же не общає.